Доброй ночи, дамы и господа! Мы рады приветствовать вас на торжественном открытии лицейского закрытого клуба Похема. Идея такого заведения возникла у нас уже очень давно, и я объясню почему. Помню, как нам не хватало друг друга, когда мы только выпустились из лицея в 2014 году. Да, как не хватало наших веселых встреч с полетом интеллектуальности наших литературных и музыкальных посиделок, наших веселых встреч с тортиками. В общем, в какой-то момент мы поняли, что так продолжаться не может. И тогда у нас появилась идея создать место, где собирались полицейские разных лет, чтобы обменяться новостями и сплетнями, поделиться книгами и музыкой. Ну и, конечно, на славу потанцевать или даже попеть. Оказалось, что открытие клуба – дело очень непростое, и мы заручились поддержкой лицеистов, которые окончили ее квар. Договорились с теми, кто сейчас работает в санэпидемстанции и государственной пожарной службе. Проконсультировались у специалистов в сфере ресторанного бизнеса. Погоди, они тоже были лицеисты? Послушай, ты меня удивляешь. Мне кажется, что почти все ведущие специалисты в этой стране лицеисты. В общем, лицейская сеть всемогущая. И как итог, сегодня, ровно через 10 лет после окончания лицея, мы объявляем двери нашего прекрасного заведения «Бохема» открыты. Я к ней